Представьтесь, пожалуйста. Я Василенко Татьяна Витальевна. Проживаю в Донецке на поселке Гараж. Улица же Южногорняцкая, 132. 4 февраля нас обстреляла украинская армия. Судя по осколкам, осколки были около полутора метров. И мелких очень много осколков. Стреляли из дальнобольных орудий. Прошу вас зафиксировать этот факт. Взрыв произошел около может быть начало первого дня снаряд прилетел к нам во двор взрыв был очень мощный дом посекло в доме ни одного окна не осталось вот. ребеночек пострадал посмотрите пожалуйста вот. Чудо, мы уцелели потому что не знаю Господь нас уберег потому что нас не задело ни одним осколком мы получили только ну как ушибы мягких тканей и Повреждения такие от стекла в основном. Вот. Ну и ушибы от на меня конная рама упала, когда вот это все летело от взрывного.